Дядя Вова! Я люблю отдыхать на природе. Я токарь на кнопочном заводе. И вот однажды Начальник мне мой говорит: эй, Вова! ты сильно занят? Да не особо. Тогда жми на кнопку правой рукой, левой рукой, правой ногой, левой ногой. И поехали все вместе. Здорово! Я дядя Вова! Я люблю отдыхать.